Шили мы свою юрту почти полгода. Вот такая юрта у нас получилась красивая, с корейскими мотивами. Вы посмотрите, это просто классика жанра. Наша юрта в степях Казахстана и бешбармак, приготовленный здесь на печи. Солнце уже полностью опустилось. Вот мы приехали так поздно сегодня. Александр Евгеньевич там пытается в высокой-высокой траве найти какое-нибудь место ровное под нашу юрту. Ну как, Сан Евгеньевич? Здесь тут кто-то есть. Какая шуршит там. Звери? Ну, кто это? Зверей должно быть там полно. Ух, вы полностью промокли? Ага. Штаны прям мокрые-мокрые. Да, воздух холодный. Воздух холодный. Ой-ой-ой. Ночью все равно минусовую вам обещают температуру. Поздно приехали. Поздно приехали. Так. Примерно. Здесь проталкивал вроде бы. Буду спать здесь, наверное. Посмотрите, сколько сена. Спать, наверное, здесь мягко. Сено здесь никто не косит. Ну, а кто его будет косить? Угу. Здесь просторы Весь нереальные. день у нас дождь лил. Да. Весь день. Еще по дороге тоже. Пока ехали. Да и сейчас Всю дорогу дождь. Так. Хоть ветра и не обещают, но нам нужно подстраховаться. В сено вкручиваем вертыш
Ну, кстати, неплохо вкручивается. Знаете, жестко достаточно вот так идет. Ну, по Там- ценам-то земля. Ну да. Ну, и хороший вертыш, в принципе, нормально пойдет. Самый дешевый, но пойдет. Так. Нормально так. Стилка. Разделку уже установили. Сейчас быстренько поставим нашу печку. Сегодня принесли нашу серьезную печку. Хорошую, которая спокойно минус 35 выдерживает. И минус 40. А заметьте, противень у нас всегда один. Тот же самый. Лиля как дала один противень, так все. Ну что, он не убиваем уже. Да, больше нам не выдают. Идеально, да? Вот так вот. Угу. Вроде бы у нас все готово. Вот таким вот образом выходит у нас труба. Немножко под уклоном уходит. И потом вверх. Чтобы отвести побольше от крыши. Щепки есть у нас. Есть. Сегодня будет наша первая ночь в юрте. Да. Печку, кстати, мы запалили тут тоже первый раз. Угу. Все, пошла жара, в общем. Видите, как дым, да, выходит? Правильно все. Да, вытяжка хорошо работает. Замечательно. Вот. И обратите внимание, мы повесили наш фольгированный коврик, который раньше под печку ставили. Повесили вот сюда вот на стеночку. Посмотрим, насколько будет нагреваться. Если нагреваться сильно не будет, то, может быть, и не надо будет вешать. Ну, здесь Посмотрим. у нас дальше печь стоит от стены. Да, Вот расстояние такое. достаточно большое от печи. Такой жар пошел от камина. Хороший. А то мы немного замерзли тут. Вот такая вот наша красавица юрта. Принцесса наша. Как мы ее долго-долго делали. Но с большой любовью. Первая топка. Сейчас быстренько перекусим, а потом уже будем готовить беш, поставим мясо, чтобы варилось. Кстати, у нас сегодня новоселье, друзья. Сегодня новоселье, но нам еще нужно кое-что здесь доделать. Ну, вообще еще много у нас есть работы, это только стоковая версия. Еще много недоделок, которые мы будем делать. Но сейчас нужно перекусить. Всем, кстати, приятного аппетита. Приятного аппетита. Угу. Классно. Такая красота у нас.
Вот такая вот круглая форма. Замечательно. Теплая наша юрта. Я бы сказал, жаркая. Мгм. Но сейчас мы еще ее полностью приведем в порядок и покажем вам. Вот такие подушечки. А ночью будем укрываться ими. Да, класс. Угу. Царские покои прям. Вот, тепло будет. Тепло, красиво. По-домашнему. Вот здесь вот внизу у нас еще один коврик утепленный. Так что здорово. Мы решили снять фольгированный коврик со стенки, потому что стенка, как мы поняли, не нагревается. Она так слегка теплая у нас. Поэтому мы решили не закрывать эту стену, в общем-то, этим ковриком. Положили его вот так вот на пол пока. Пусть побудет здесь на полу от пола, чтобы было теплее. Друзья, нам сейчас нужно будет закрепить вот эти концевики на ленточки для наших окон. Так, вот из двух частей. Вот такой и вот такой. Да? Угу. Булавочка такая. Да. Булавочка и колпачок. Вот такое вот у нас окно. Шторка, две ленты. И под шторкой уже из ПВХ пленки окошко, которое снимается. Оно тоже на липучке у нас. Но чтобы мы могли красиво подворачивать нашу шторку, нам нужно будет надеть концевики. Сначала наденем колпачок на наш шнурок, на ленточку. Вот такие вот мелочи у нас остались, недоделанные. Их будем доделать. Потом надеваем булавочку, зажимаем и продеваем в колпак. Все.
Вот так у нас темно. Только наша юрта в степи светится. И луна. Прям классика жанра. А там у нас мясо готовится на бишпармак. Вот это класс. Холодно уже. Поставили ребрышки варить. Сейчас их посолим, поперчим. Лаврушку закинем попозже. Пусть варится подольше. А мы займемся дальше своими делами. Обустройством юрты. Кстати, тихо-тихо что-то вырисовывается, Да. у нас? Сейчас до конца обустроим и покажем вам уже. Уже хочется уже лечь вот так и спать. Тепло, да? Тепло. Прям очень тепло. Ну, здесь тепло, здесь мягко. Кстати, печь как затопили, сразу стали полы теплые, да? Они Прям были вообще очень как холодные. отапливаемые такие. А еще что классно, мы вообще-то на сене, да? Сено в под степи. нами. Но правда оно мокрое. Да, оно мокрое, но мягко. Угу. Здесь изначально это мягко спать. Угу. Вот так, друзья. Луна из-за облаков тихо выходит. Месяц уже на убыль идет. Рядом с ним полярная звезда, вон видно. И мы вот в степи. Темно. Вот так мы и обустроились. Машинка наша там сзади, грязная. Сюда пробирались, там покопались немножко. Но здесь сейчас не видно. Завтра снимем. Здесь такие просторы. Ой, пар изо рта идет. Холодно. Надо, кстати, градусник повесить, посмотреть. И пойдем сейчас к себе. Вот такая красота, друзья. У юрты нашей сегодня боевое крещение. Посмотрите, как горят вот эти вот флажки. Ой, как красиво отражаются. Класс. Все, пенку уже все сняли. Теперь пусть томится на маленьком огне. Таким вот образом. Приоткрытую оставим. Вкуснейшее будет мяско у нас, ребрышки, козы у нас сегодня. Пришло время показать вам юрту крупным планом. Мы ее всю полностью уже здесь привели в порядок. Будем вам показывать. Сейчас попробую вам показать в круг, как она выглядит у нас. Вот, это то, что с этой стороны, со стороны Александра Евгеньевича. А вот этот уголок уже мой, девчачий. Вот такой вот. Вот такая юрта у нас получилась, красивая, с корейскими мотивами. Какая луна красивая. Угу. Слушайте, мы снова в таком красивом месте. На убыль идет, кстати, она. Ага. В нашей такой красивой юрте. Среди зверей. Кстати, сейчас только что на Александра Евгеньевича чуть Какой-то зверек не зверек напал. на меня напал. Я убежал от страха. Мне кажется, никогда так быстро не бегал.
Наверное, сурок, да? Я не знаю, но он побежал прямо в мою сторону, я даже не увидел, кто это. Чесанул оттуда. Ага. Надо осторожно. Ну, конечно, мы к ним в гости пришли. Вообще, да. Здесь, конечно, их никто не тревожил. И тут мы пришли со своими хоромами. Друзья. Как же здорово тут. Вообще на улице очень холодно. Мы, кстати, принесли с собой градусник. Хотим его на улице выставить, посмотреть. Кстати, градусник где-то есть. Угу. Надо посмотреть. А там, ну, сейчас он, конечно, не покажет. Ну, нужно... Надо вот на машину его повесить. Да, нужно повесить на машину. Осторожно, я здесь все примял. Угу. Посмотрите, сено здесь у нас везде очень высокая такая трава, сухая. Ну, на самом деле она мокрая, потому что весь день лил дождь. Да, красавица наша такая грязненькая. Наша красавица, да, Нива По-моему. тоже грязная. Ну, довезла нас зато без проблем. Да, Вот так вот на ней постоит. да, пусть стоит здесь. Это Сейчас уже пока еще. Как-то прохладно показал. Так, сейчас, секундочку. Нет, еще здесь плюсовая. Ага, сейчас показывает 5 градусов. Ну, прям резко падает. Потому что холодно на улице. 5 градусов, пока тепла. А потом вечерком посмотрим. Посмотрим, замерзнут капли или Ну, пока нет. смотрите, это... Капли. нет, это Они капли, пока еще да. мокрые, да. Да, это не мороз пока. Пока мокрые. Так что нормально. Вот так вот. В общем, там томится у нас мяско, бульончик. Мы, как вы заметили, юбку вовнутрь всю запихали. Ну, для того, чтобы там сохранить чистым подклад изнутри. Зимой-то снег будет, поэтому там без проблем. А сейчас все-таки еще трава такая с глиной вместе грязная, можно сказать. Ну, если можно так назвать. В общем, природной чистоты такой. И вот так вот. Но отражатели наши, конечно, работают неплохо. Вы видите, да, кстати? Мы долго думали, как их лучше пришить. Ну, так, чтобы эстетически было очень-очень неплохо. Они у нас как Вот. флажки. И решили вот в виде вот таких вот флажков сделать. Ну, у нас везде, кстати, да? Вот посмотрите, как вы рассчитали здесь. У нас везде вот здесь есть шлевки, за которые что-то можно крепить. Да. И мы будем что-то Завтра крепить. утром, Да, днем, покажем. мы вам покажем более подробно, потому что сейчас ночью. Сегодня, потому что кто-то долго работал, поэтому мы приехали поздно. Кстати, юрта получилась очень высокая. Сан Да. Евгеньевич, подойдите, пожалуйста, вот чтобы... Вот, Давайте вот так ага. Ага, и теперь руку даже, вот попробуйте до шлевки. вот. До шлевки, Ага, но я вот так вот дотянусь. сложновато. Наверное, Да. стульчик придется ставить, если будем пользоваться этими Так, даже шлевками. сегодня взяли с собой свой стульчик. Да, как стремяночкой будем пользоваться. Ну Вроде все, бы надо забегать, пар идет, что-то да? холодно. Да, у вас пар такой. Да, Изо рта. холодно. Кстати, сейчас посмотрим, сколько здесь. Да, сейчас посмотрим. Ну, я думаю, лучше попозже посмотреть. Вот, здесь у нас все в порядке. Вот так вот, такая вот красотень. Уже до одного опустилось. Да? Вот так вот. Ну что, будет еще опускаться. Мне кажется, мороз сегодня будет. Угу. Круто. Все, пойдемте греться. Давайте. Очень уж Вы холодно. заходите. Я сейчас здесь дровишки еще возьму. Все, надо валяться возле печи. Тоже надо быть. Так тепло, так хорошо, вот так прям здорово просто, у меня слов нет. А картины наши какого-то корейского художника, вот здесь даже его есть печать. Но мы не знаем этого художника. Может быть, он уже знаменит стал. Кстати, покупали мы эти Кстати, картины да. в 2014 году, ровно 10 лет назад. Да, 10 лет назад. Может быть, действительно он стал каким-нибудь очень знаменитым. И может быть, его работы уже оцениваются совсем не по той цене, что мы покупали. Да. А может быть, даже он и узнает свои работы. Он даже, наверное, когда писал их,
вот эту вот живопись, да? Когда он писал вот эти вот картины, он, наверное, даже не представлял, в какой красоте они будут висеть. Да. Мы, кстати, чтобы он увидел эти работы Надо на вот нашем так канале, и мы должны быть знаменитыми. Ну, кстати, да. И вот такой же автограф, такая же печать вот на той картине тоже. Да. Это все работа одного художника, одной вот руки. здесь такая же есть. Да. Красота. Класс. Как там наше мясо? Легонько кипит. Покипывает, так сказать. Варится. Тихонько, тихонько. Здорово. Мгм. Но есть пока не хочется, мы перекусили нормально. Ну, хлеб с колбасой пока еще Да. дают держаться. Ну, в принципе, мы уже новоселье справляем, да? Да, мы празднуем в таком красивом месте. Скоро накроем Дастархан такой. Только еще не успели показать, какой красивый, потому что приехали же в сумерках. Да. Завтра все покажем. Угу. Шили мы свою юрту почти полгода. Пока спроектировали, пока заказали материалы все для юрты. Вот. И уже когда начали шить, а у нас своя основная работа, конечно, ее много. И поэтому каждую свободную минуту мы вот уделяли тому, чтобы сделать нашу юрту. И многие спрашивали у нас, куда мы пропали, почему так редко выкладываем видео. На самом деле, вот все это время мы корпели над нашей новой вот такой вот палаткой, юртой. На носках дырка у меня образовалась. У нас 3 пары носков. Прохудились носки. Это, наверное, зацепилось за что-то. Наверное, не знаю даже как. Вроде бы новые были, не знаю, бракованные какие-то. А она, по-моему, вешается не так, а ромбиком, да? Вешается ромбиком. Ага. Можно сказать, что это наша семейная фотография. Ага. У вас, кстати, на холодильнике такие же магнитики почти, да? Угу. Ага. Завтра повесим прямо над дверью вот эту вот детальку. Будет красиво. Не знаю, видно там, нет? Можно посмотреть? Красиво. Прикольно. Такие нарядные. Угу. И здесь бы тоже красиво смотрелось бы, но хочется прямо над дверью. А есть скоро? Да? Скоро. Ой, скоро. Кстати, надо телефон зарядить, наверное. Вот 30% уже. А связи нету. Иногда что-то приходит. Так, закидываем лаврушку и горошек. Давайте. Вот. И чесночок тоже нужно сразу накинуть уже. И пахнет, уже съесть хочется. Угу. Все, осталось только посолить. Солить.
Так-то он соленый уже на самом деле, бульончик, но сейчас еще будем немножечко досаливать, потому что он слабосольный, так сказать, у нас. Слабосольный. Мгм. Как огурчики, да? Кстати, огурчики у нас с собой такие малосольные, да. А, вы взяли Домашние, огурчики? да. Ого, класс. Так что сегодня с огурчиками будем есть А, бешбармак. какая красота. Каминчик наш. Красота, да и только. Угу. Так, слабенький огонь. Поддерживаем, не Да. сильный, чтобы томилось мясо. Сначала мы пошили крышу, потом пошили стены, раскроили, конечно, пошили их там. И, ну, все это как бы и не было таким сложным. А вот самое сложное было уже, когда начали соединять эту конструкцию. Потому что у нас однокомнатная квартира, и комната у нас всего 5×4, большая комната, кроме, я имею в виду, кухни. Кухня вообще маленькая, вот, а комната 5×4. Ну и учитывая, что там диван, кресло, письменный стол и так далее, всякие предметы быта, вот. После того, как соединили все детали, то есть стены с крышей, и нам нужно было проверить, как состыкуются жерди с лучами на потолке. Вот. Для этого нам нужно было пространство. Но места там мало. И вот мы вынесли абсолютно все. Вынесли диван, кресло, стол, на кухню, в прихожую, куда только можно было. Освободили полностью место в комнате. И вот, когда мы увидели, что она стоит, такая красивая, большая. Это для нас была победа. Настоящая победа. Мы победили самих себя. Вот, когда мы уже начали шить юрту, был такой момент, когда появился такой страх. Когда в тот момент только ты понимаешь, что оказывается вот этот проект, вот этой юрты, он оказывается такой непростой. Там это смотрится сейчас как будто бы, ну, да, стены, крыша, ну, юбка есть. А на самом деле столько мелких деталей. Да, мы их изначально учитывали и прорисовывали, просчитывали и всякое такое. Но когда начинаешь работать над этими мелкими деталями, ты понимаешь, что им нет конца и края. И даже в какой-то момент была такая мысль, что а получится ли? Была такая мысль. Сомнения появились. Но терпение и труд все перетрут. Тук-тук-тук. Кто там? Это мы. Ух, как у вас тут тепло. Вот так. Классно. Как же здесь тепло, действительно. А? Знаете, мне кажется, уже подмораживает там что-то. Ну, действительно, вы знаете, заходишь сразу и чувствуется ширина. Вот эта ширина. Просторы, да? Да, пошире она. Как просторы степные казахстанские. Да. Так же Завтра просторно покажем, тут. какие здесь просторы. Здесь Да. на километры вообще никого А нет. завтра обещают туман. Кстати, уже дымка пошла. Да? Я там видел, да, вдалеке уже пошла. Ну, вот такая посмотрим. дымка. Посмотрим, что будет утром. Ох, как же хорошо. Друзья, это просто сказка. Просто сказка. Как 1001 ночь. Сказки Шахерезады. Вот мы вот так вот хотели вот сделать свою юрту. Мечтали о ней, наверное, с 16-го года, да? Как-то раз мы были в Кулагере, это конский у нас клуб. И вот там мы снимали юрту. И там первый раз у нас закралась идея сделать свою юрту, чтобы вот так вот отдыхать. Где хочешь. В степи поставил, и там твой дом. Вот так прям лежишь, отдыхаешь.
Это просто класс. И вот сейчас она закончена. Почти. Почти закончена. Это просто класс. Просто шикарно. Так, друзья, сейчас сразу нарежем. Так, наверное. Давайте вот так. Давайте. Да. Половинку оставим на потом. Ой, какая красота. Какая же это красота, друзья. Жирок. Да, Это конская колбаса из конины. да. Это просто деликатес. Просто деликатес. Любимая колбаса Александра Да. Евгеньевича. Вот это да. Смотрите, вы прям по сантиметру Просто нарезаете. А как надо нарезать? Ну, я так люблю. Запах просто Ничего нереальный. себе там. Давайте сразу продегустируем. Ой, да? запах Можно? какой. Друзья, приятного аппетита. Не Приятного могу я аппетита. удержаться. Сочная, Угу. вкусная. Это просто кайф. Да, колбаса, посмотрите, там мясо какое. Это не магазинная Да. колбаса. Ну, магазинная колбаса тоже вкусная. Мы ее тоже привезли на завтрак. Да. Такие запахи. Юрта у нас полностью пропиталась запахом кочевников настоящих. Красота. Друзья, все, наш беш готов. Бешпармак. Вы посмотрите, это просто классика жанра. Наша юрта в степях Казахстана и бешпармак, приготовленный здесь на печи. Это просто, ну, непередаваемо. Какой счастливый! Вы посмотрите, какой счастливый! Давайте. Конечно, конечно. Есть, я его буду руками. Я всегда ем беш руками, потому что бешпармак это 5 пальцев. И надо его есть руками. Так намного вкуснее. Так, сейчас самый... А вот этот, смотрите, какой мясной. Вот. Так. Отодвинем немного. Возьмем вот так вот. Вот так. Тесто. Возьмем тесто. Вот так. Немного лучка. Вот так, друзья. Асполсон, друзья. Всем приятного аппетита. Асполсон. Вот так надо есть. Это стоит того, чтобы вот столько ждать, его делать. О. Это одно из самых культовых блюд кочевников и в Казахстане. Ой, какие красивые куски, ко мне сами просятся прямо. Огурец есть.
эту очень подходит. Вот такое вот ребрышко. Ну как его не съесть? А вот просто тает во рту. Приготовим себе деликатес. Вот так, друзья. Вы посмотрите. Это нереально просто вкусно. Там кость. Это просто нереально вкусно. Это не передать. Я, как вы, руками есть не могу. Да у нас, по-моему, все девочки вилками едят. Угу. Вот так вот. Ой, как вкусно. Вкусно. Мясо надо есть, мясо. Там насыщенный такой. А я ребрышко хочу. Ребрышко какое? Смотрите. Прям слазит. Да, прям слазит с косточки. Да, я тоже так. Ой, как здорово сварилось. Нежное. Мне кажется, здесь главное не проглотить язык. Да, вы дышите хотя бы. Да, постоянно, потому что дыхания не хватает. Когда делаем бешбармак, прям вот ждешь его, уже есть хочется, но всегда не жалеешь о том, что ждал. Так вот, заворачиваем. Ой, как мы плотно, вкусно поели. Теперь нужно обязательно попить чай. Так. Чай со сладостями. Угу. А время вообще-то у нас почти 2 ночи. Да? Ну, флажка воды почти кончилась. Ну ничего, у нас запас воды хороший. Угу. О, как горячо. О, аж горячо. Вот такой вот запас сделали себе на ночь. По-моему, спокойно хватит этой коробки. Потому что топим в режиме таком тления, можно сказать. Зольник полностью у нас вот закрыт. Я думаю, что спокойно нам до утра хватит этой коробки. Хватит. Угу. У нас еще 2 такие есть на всякий случай. Классно.
Друзья, выпьем чаю. Давайте выпьем за вас. Всем желаем здоровья, счастья, мира и добра. Давайте. Тырыщ. Не расплавился телефон? Нет. Горячий. Класс. Класс. Классный чай. Иногда хочется просто печеньку, да? С чаем. Неплохо. Так, в датчик мы зарядили новые батарейки и повесим обязательно датчик угарного газа. Мы его всегда используем и в машине, и в палатках. Так, давайте его сюда, наверное. Не упадет. Все туда застыло. Да. Вот так. Ага, все. Это уже лед. Сосульки. Сейчас посмотрим. Так, пойдем. Ничего себе. Все. Льдом покрылось. Прикольно. Ну-ка. Так, что у нас тут? -8, по-моему, да? -7 или -8. Обувь занесли вовнутрь. И сейчас я вам покажу, как мы запираем дверь на ночь. Все очень просто. Вот так вот запирается. Замки, понятно, здесь у нас закрыты все. Вот таким вот образом до конца. И теперь поднимаем вот этот вот клапан. На липучке он здесь у нас. И все. И вот таким вот образом животные, по крайней мере, к нам не пролезут. Всем спокойной ночи. Спокойной ночи. -10 градусов мороза. Утро.
Друзья, посмотрите, какая красота. Вот там начинается новый день. Скоро солнышко уже взойдет. Вот там. И здесь наши великие степи. Посмотрите, какая красота. Какие просторы. На километр, смотрите. Какие просторы. И вон там наша маленькая юрта. Машинка наша. И Лиля там просыпается тихо-тихо. Вот так. Вот такая красота. Вот оттуда выйдет солнце. Оно взойдет. Начнется новый день. Да, такая вот красота, друзья. Это стоит того, чтобы вот ехать так далеко. Ночевать здесь. Вот смотрите, как классно. Да. Есть у нас на что посмотреть. Какие степи красивые. Что, пришло время повесить Портрет наш? наш портрет. Я так не дотяну до него. Ничего себе, как высоко, да? Сейчас, подождите, знаете, если я чуть вот открою, могу идти туда. Ой. Вот так вот может быть. Ой. Так. Так. Странно, откуда-то идет дым. Вот с той стороны. Вот туда вот. Стремительно причем. А там я не знаю, что. Да, вот и оттуда. Прям, посмотрите. Довольно что-то такое горит там, видать. Объемное. Солнце уже встало. Посмотрим, что у нас с температурой. Так, а температура у нас показывает -8 или -9. -9, по-моему. Угу. На 1 градус потеплело с появлением солнца. Вот так вот нас встречают 2 человечка. Проходите. Ой, как здесь тепло, друзья. Это очень тепло здесь. Это просто здорово. Печка горячая такая. Там машина у нас заведена. Завел машину, потому что сейчас -10, -9 градусов. И все замерзло. Стекла, зеркала, заднее стекло замерзло. Я, кстати, вчера показывал, по-моему. Поставил, чтобы оттаивало все.
Пусть поработает немножечко, а мы пока чаю попьем. Чаю попьем. А у нас здесь так тепло было. И, кстати, дров не так много ушло. Вот мы заготовили целую коробку, а на самом деле ушло, ну, чуть больше половины. Да, мы вчера сколько? Ну, она с горкой у нас коробку была. мы только нарубили и все. Да. У нас там еще 2 коробки целые в машине. Только что было солнце, и вот я вам показывала, как там дымка была такая. Я думала, что что-то горит. А это, оказывается, туман. С такой скоростью. Ой, как вам показать? Посмотрите, как все затянулось. Это произошло буквально, я не знаю, за 10-15 минут. Вот так вот в считанные минуты все затянулось у нас небо. А я еще хотела сказать, что прогноз погоды синоптики, что просчитались, так сказать. На самом деле нет, действительно туман. Синоптики не ошиблись, что туман. А я еще утром думаю, так ясно. А какой Вы там просто туман? посмотрите, как А всё это затянуло, да? мгновенно. Ага, Только произошло. что солнышко вот вышло, ясный день был. Ну, не день быстро. еще, это раннее утро было. Да. И сейчас раннее утро, я даже не знаю, сейчас который час. Сейчас еще Сейчас. рано совсем. Наверное, 7 знаю. даже нет, да? Сейчас точно скажу. А нет, 7:40 А, уже. 7:40 уже, Сегодня 8 очень нет быстро еще. идет. Ну, прям Летит просто. здорово, интересно. Интересно. Там у нас чайничек. Чай попьем еще. Пойдем сейчас чай пить. У нас паштет есть вкусный. Очень хороший. Вот такой у нас паштет. Так, позавтракаем. Друзья, всем приятного аппетита. Приятного аппетита. О. Давайте чая чуть. Давайте. Угу. Крепенький. Угу. Замечательный такой паштет. Угу. Ну что, Юрта у нас прошла боевое крещение. Да. Морозец, конечно, был такой слабоватый, еще минус 10 максимум. Но нормально. В общем, нам по юрте тогда получается, что осталось еще сделать. Пол осталось доделать. Вернее, сделать мы его еще не начали. Угу. И чехол. Чехол. Чехол нужен будет большой, чтобы легко было зимой. Вот, а пол нужно будет обязательно с клапаном сделать. Ну, вдруг захочется прям в юрте порыбачить. Обязательно. Мгм. Порыбачить обязательно захочется. На леднике поставить юрту. Мгм. С луночки прям. И ширина позволяет, все, не будет мешаться. Вот там где-то, допустим, спокойно.